Здравствуйте, уважаемые зрители! В эфире ноябрьский выпуск новостей колледжа государственной и муниципальной службы. И как обычно, мы спешим поделиться с вами самыми интересными событиями. В школах Удмуртии, Ульяновской области и Республики Марий Эл началась профориентационная работа со школьниками. Наши курсанты знакомят старшеклассников с социально значимыми профессиями. На своем примере показывают достоинство и необходимость таких профессий, как пожарный, спасатель и полицейский. А 3 ноября в нашем филиале в Сарапуле состоялся первый день открытых дверей. Благодарим всех за визит и будем рады вас видеть в рядах наших курсантов. 16 ноября в колледже состоялся плановый учебно-полевой выход «Ориентирование на местности». Наши команды преодолевали этап за этапом с огромным рвением к победе, проявив все свои знания и умения в использовании карт и компасов на территории парка имени Кирова. Несмотря на трудности и испытания, все курсанты справились с поставленными задачами и показали себя на достойном уровне. 26 ноября в колледже состоялся День открытых дверей. Для учеников кадетской школы города Ижевска в формате увлекательного квеста под названием «Город КГИМС». Гости смогли с головой окунуться в рабочий процесс наших специальностей и узнать все самое важное и интересное от наших курсантов, добровольцев Удмуртского регионального отделения ВСКС. Курсант Посохова Диана стала стипендиатом мэра Йошкар-Олы. Получить такую награду непросто. Диана достигает успеха во всем – в учебе, научных исследованиях, творческих конкурсах, фестивалях, соревнованиях и в общественной деятельности. Мы искренне поздравляем победительницу. Удачи в новых начинаниях! 17 курсантов колледжа прошли обучение по первоначальной подготовке спасателей. На базе Центра подготовки спасателей при учебно-методическом центре экологической безопасности и защиты населения. В деятельности каждого курсанта всегда найдется место креативу. Именно на концерте ко Дню полиции курсанты филиала в городе Йошкар-Ола продемонстрировали свои творческие умения и навыки. Главным подарком для всех стали номера художественной самодеятельности. На праздничной сцене звучали песни, стихи о доблести и чести хранителей правопорядка. 3 ноября в нашем филиале города Йошкар-Ола прошли состязания между командами специальностей пожарная безопасность и защита в чрезвычайных ситуациях. Курсантам предстояло продемонстрировать свои профессиональные навыки и умения в спасательном деле. Каждая команда показала себя на достойном уровне. Молодцы! – 18 ноября в Йошкар-Оле состоялись соревнования на лучшее звено газодымозащитной службы. В них участвовали курсанты 2 и 3 курсов. Курсанты показывали свои навыки при работе в нулевой видимости, в замкнутом пространстве, умение мастерски владеть пожарно-техническим вооружением и оборудованием, ну и, конечно же, слаженной работе в звене. Соревнования были приближены к реальным боевым действиям, связанным с тушением пожаров. В ноябре стартовал антинаркотический форум «Бей в набат». В рамках этого мероприятия в филиале нашего колледжа города Йошкар-Ола прошла неделя психологии и серия классных бесед «Мы против наркотиков». А также нас посетили волонтеры-медики и рассказали курсантам о вреде запрещенных веществ. Призыв прост – берегите свое здоровье. В течение месяца курсанты филиала города Сарапул побывали на экскурсии в Федеральном казенном учреждении исправительной колонии номер 12 УФСИН России по Удмуртской республике, где курсантам наглядно была показана работа людей, охраняющих наше общество от людей, преступивших закон. В Йошкар-Оле прошел 3-й республиканский фестиваль социального театра для молодежи. Курсанты показали на сцене то, что тревожит их больше всего, и взяли уверенную победу в номинации «Сценография». Желаем не останавливаться на достигнутом. В преддверии Всемирного дня науки за мир и развитие курсанты Ульяновского филиала посетили Главное управление МЧС России по Ульяновской области. Будущим спасателям провели насыщенную экскурсию в различные лаборатории исследовательских и испытательных работ в области пожарной безопасности.
Курсанты Ульяновского филиала на протяжении месяца посещали музеи и библиотеки. Для курсантов проводили экскурсии сотрудники Ульяновской областной библиотеки имени Сергея Тимофеевича Аксакова и музея квартиры семьи Ульяновых. Курсанты узнали много нового об истории России со времен Петра I. Это были насыщенные и плодотворные дни. В Ульяновске на протяжении 2 месяцев проводились соревнования между курсантами по стритболу. Матчи получились зрелищными и интересными, каждый хотел выиграть. По итогам предфинальных игр за место на пьедестале поборются лучшие из лучших. Пожелаем успехов и победы каждой команде. Прямо в яблочко – девиз соревнований по стрельбе из пневматической винтовки среди курсантов. Курсанты по максимуму старались попасть в ту самую заветную десятку и одержать победу. Конечно же, награды нашли своих героев. От всей души поздравляем победителей и желаем двигаться дальше. В колледже завершился основной отборочный этап открытого международного конкурса вокального искусства «Наш безопасный мир. Голос безопасности». Курсанты головного колледжа и наших филиалов из городов Ульяновск и Сарапул показали невероятные вокальные выступления. По итогам конкурса компетентное жюри определили победителя – Мышкину Снежану. Поздравляем! Благодарим каждого участника за выступление и желаем удачи в основном конкурсе 1 декабря в Москве. А на этом выпуск новостей подошел к концу. С вами была я, Варич Виктория. Желаю вам отличного настроения и до новых встреч!